снова ты стоишь. Вот как-то так, но никак иначе. Слезы на щеках, ты чё, дура, плачешь? Дай угадаю, что с тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Вычепи тебя в доме, забыли родители. Ты возомнила ты себя принцессой. Говоришь, что мы с тобой из разного теста. Думаешь, ты не такая, что ты не